Всем привет, с вами Киллер Про десять и сегодня мы опять обманули школоту. Мы его заблокировали Windows. Сейчас посмотрим, что он будет. Какие действия будут в плане. Алло, так чем... что? Меньше четыре. 4... Сколько? Меньше четыреть надо было. А Дэн тысяча девятьсот девяносто восемь ту. Блин, какой пароль-то? Даже не знаю, какой пароль. Че будет? Алло. М. Mm. что будет. Информация: ваша Windows заблокирован за использование читов и нарушение лицензионных прав игры. Чтобы разблокировать Windows, вам надо выполнить пароль. Можно связаться с создателем. По скайпу Дэн тысяча девятьсот девяносто восемь могу не дать пароль Переустановить Windows. Слышал? Да. А ты хочешь переустанавливать Нет. Супер не Это чё какой-то розыгрыш что ли? Нет, это наказание читера. Ты меня это специально послал? Не специально, ну, чтобы ты больше не играл с читами. Понятно. Это удаление реально? Реально. Вот я сейчас файлы удалял. Компьютер чей твой? Да. Нет. Я сейчас быстренько. Ок, наверное, он начал перезагружать Windows. И это он сделал зря. Очень даже зря. Не завидую я тому парнишке. Ладно. Сегодня получилось такое короткое видео. Всем пока. С вами был Киллер про 10. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Если не понравилось видео, пишите в комментарии мои недостатки. Всем пока.